Ребятишки, всем hello, как говорится. Если ваш автомобиль начал свистеть на ходу или в состоянии стоячка, значит вы попали по адресу. В этом видео я расскажу о двух вариантах, из-за чего начинает пищать. Первый, который является самым распространенным, ремень генератора. Но второй совершенно уникальный. Защитная пластина в поворотном кулаке. Обнаружилась проблема совершенно случайно. Усаживайтесь поудобнее, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. За что я буду вам очень благодарен. Друзья, для вашего удобства в видео расставлены тайм-коды. Спасибо, наконец-то. Клацайте на интересующий вас вопрос и смотрите. Начну с симфонического оркестра. Именно такой раздражающий звук выдает автомобиль при езде. Чем больше скорость, тем больше писка. Когда машина не в движении, может попискивать, может пропадать. А также, если руль максимально выворачивать, это все та же песня. Конечно, с ГУР руля выворачивать руль до отказа нежелательно, но для устранения причины приходится идти на крайности. В общем, зачастую писки связаны с ремнем Гены. И действительно, совершенно недавно я менял ремень, так как штатный немножечко устал, и ему нужно было отправляться на покой. Старый ремень на ходу засвистел. Я купил новый, поставил. Стало, если честно, еще хуже. Поездил пару недель на новом ремне с надеждой на то, что он притрется, а свист пропадет. Далее я расскажу о парочке несложных способов, как самостоятельно устранить писк. Во-первых, если вы еще не установили новый ремень, обязательно проверяйте натяжной ролик, ну и все остальные. Покрутите его, если есть шумы, советую его заменить. Он стоит недорого. Также желательно прочистить ручейки. Как вы можете наблюдать, они довольно грязные. Там набивается резина, грязь. Если ролики не снимаете, но хотите примерно узнать, какой из них умирает и требует замены, можно прослушать фонендоскопом или старым дедушкиным способом. Прикладываем длинную отвертку к каждому из роликов поочередно, а ручку отвертки ближе к уху. Обычно такие операции помогают распознать партизана. Если ремень уже установлен, можно также частично почистить ролики. Любой щеточкой отлично подойдет зубная. Скорее всего, вам уже пора ее заменить. Напишите в комментариях, если я угадал. Ты ошибся. Также отличным способом, чтобы убрать или приглушить писк, является нанесение детской присыпки с содержанием талька. Самое главное, чтобы там не было никаких примесей. В некоторых случаях поливают водой, но я не буду это вам советовать. Особенно не советую пшикать различными скользящими средствами типа ВД-40, манолы, хиролы и так далее. Возможно, они и помогут, но ремень скорее всего будет проскальзывать, и тогда у вас добавятся новые проблемы. Важным аспектом является проверка натяжения ремня. В некоторых случаях его необходимо подтянуть или отпустить. Натяжение можно проверить пальцем. Он должен с усилием немного проворачиваться. К сожалению, все данные способы мне не помогли, и я начал копать глубже. Подозрение пало на насос усилителя руля. Сразу купил новый. Вот, собственно, как он выглядит. Цена его неприлично большая. Ну а что поделаешь, пора уже снимать звезду. А то как не едешь, все на тебя смотрят, как будто я еду на Мустанге. Купил сразу же масло АТФ-ку и уже был готов к прокачке автомобиля. Кстати, изначально в бачок был залит пентасин. Его и советую заливать. Более качественное, правда цена на порядок выше. Не забывайте также проверять уровень масла в бачке. Это важно, на крышечке обычно есть мерный щуп. Не будет лишним проверить все патрубки, вдруг где-то протекает. Я же взял недорогое, так как не было выбора. Имейте в виду, что масла разных фирм нельзя смешивать. Если заливаете совершенно другое, обязательно нужно слить всю жидкость, потом заливать новую.
новую. Заехал на СТО для замены, где по счастливой случайности оказался очень опытный мастер, который задал пару важных вопросов. Когда в последний раз ремонтировался автомобиль, какие запчасти менялись? Тут я вспомнил, в прошлый раз помимо ремня я менял гранату левого колеса. В общем, после манипуляции с ремнем ничего у него не получилось, решили приподнять автомобиль и посмотреть, что же происходит в районе гранаты, которая ремонтировалась. Когда это увидел, честно говоря, я был в шоке. What? За это место я даже не мог подумать. В общем, в районе пыльника, который защищает ступичный подшипник, есть защитная пластина. Она вращалась вместе с колесом. Вот так, собственно, она выглядит снятая. По сути, точно такая же, только немного меньше, стоит в поворотном кулаке. При демонтаже старой гранаты мастер повредил внутреннюю, внешняя, получается, болталась. В общем, потратил кучу денег на запчасти, некоторые из которых совершенно не пригодились. Вышли с положения очень просто и дешево. Внешнюю пластину, которая крутилась с колесом, временно сняли. Без нее можно спокойно и без травматизма ездить, не боясь, что туда набьется грязь, пыль и так далее. Пыльник продолжит выполнять свою непосредственную задачу. Но внутреннюю поврежденную пластину оставлю. Она теперь не будет трахать мне мозг. Также, что немаловажно, мне не нужно будет делать еще раз развал схождения. В следующий раз, когда буду производить какие-то манипуляции с данным колесом или делать развал схождения, куплю новую пластинку и поставлю ее. Посему, друзья, я советую перед тем, как ремонтировать, обязательно вспоминайте, что у вас сломалось и что последнее вы ремонтировали. Возможно, в этом и кроется ваша нынешняя поломка. Надеюсь, видео было максимально информативным и вам помогло. На этой ноте я с вами прощаюсь. До новых встреч. Пока-пока.